я прошу встречать народного депутата Украины Пресмана Александра Семеновича. Спасибо, спасибо большое. Ну, когда Владимир Николаевич сказал о том, что именно припортовый завод, порт, и, конечно, это все начало Южного, 40 лет, 40 лет, наверное, для вас пробежал как один день, для вас, для ваших отцов, для ваших матерей, которые строили этот прекрасный город и создавали припортовый завод. Сегодня я хочу всех поздравить с прекрасным праздником Троица. Хочу пожелать всем нам, вам Божьего благословения. А, конечно, припортовому заводу 365 дней в году работать и 24 часа. Потому что продукция припортового завода самая прекрасная продукция сегодня в Европе. Я со своей стороны хочу сейчас на эту сцену спустя 17 лет пригласить прекрасного человека, прекрасную исполнительницу, народную артистку Украины Ирину Билык! Боже мой, я даже не могла посчитать, сколько мы не виделись. Добрый вечер, Южный! Ну, с Александром Семеновичем мы виделись у меня на дне рождения, вы помните, в Одессе. Виделись еще раз в Одессе. Я благодарю и боготворю всех своих друзей, именно одесских своих друзей, вас здесь, в Южном, потому что меня очень тепло принимают. Очень тепло принимают всегда. И поверьте, что Одесса для меня сегодня, ваш край, это моя вторая родина. Обожаю вас. Хорошего настроения. Я люблю всех вас. Сегодня только хорошее настроение. Прекрасный солнечный вечер. Бывает так, что и не ждешь, а все само собой случится. Но если все, что скажет сердце, ты поймешь, оно совсем уже не так, как раньше будет биться. Я однажды встретила его, можно, да. Казалось, все вокруг остановилось. Одно мгновение до счастья моего, Южной, которое так часто мне ночами снилось. Я люблю его за то, что рядом с ним теплее лета. Не потому, что от него светло, а потому, что рядом с ним навсегда. Я люблю его за то, что рядом с ним теплее лета. Не потому, что от него светло, и даже если бесконечно влюблены, девочки, то слезы льем, и не смеемся. А тебе так сладко говорить, пусть даже все слова мои простые. И знаешь, как легко мне в этом мире жить, когда с тобой такие мы уже отпоем. Люблю его за то, что рядом с ним теплее лета. Не потому, что от него светло, а потому, что рядом с ним навсегда. Громче можете! Я люблю его за то, что рядом с ним теплее лета. Не потому, что от него светло, в честь праздника ручки повыше! Конечно, кто аплодирует, кто просто машет! Спасибо огромное! Всех вас вижу!